Береги себя. Не знаю, их рано или поздно тоже придется выпустить. Кто у нас храпит? Есть один мужик. Бублик. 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 Вот он, главный храпун у нас дома. Вот он. Бублик? Давай. Бублик. Бублик? Бублик. Мяу. Бублик, мяу. Храпуша, потягуша. Храпуша, потягуша. Ну, спи, спи. Дальше храпи. Это вот это баба. Дальше храпи, храпи. Вот так.